Окей. Откройте, пожалуйста, Ефесянам. Ефесянам. 2 глава. Ефесянам 2 глава. 10 стих. 2:10. Ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, сильные вещи, которые Бог предназначил нам исполнять. Итак, помните, что вы некогда язычники по плоти, которых называли необрезанными, так называемые обрезанные плотским обрезанием, совершаемыми руками, что вы были в то время без Христа отчуждены от общества израильского, чужды заветов, обетования, не имели надежды и были безбожниками мира. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христову. Ибо Он есть мир наш, соделавший из обоих одно и разрушивший стоящую посреди преграду. 10 стих еще раз. Ибо мы, кто мы такие? Откуда мы взялись? Может быть, кто-то из нас сам даже это и не знает. Или, может быть, кому-то неизвестно это на улице или в миру. Вот мы Божьи. Еще Божье чего? Божье созидание. Божье создание. Божье творение. Вот мы Божьи. Это самое высокое звание, которое можно иметь. Кто-то скажет, а я министр, а я вот Божий. Кто-то скажет, а я вот депутат, а мы вот Божий. Вот. Почему мы такие другие? Почему и чем мы отличаемся? А вот очень просто. Ибо мы Божье творение. Класс. Ну здорово. Я Божий. Задумываясь над этим словом, размышляя над этим словом, хочу, чтобы вы это произнесли в отношении к себе. Скажите себе, а вот я Божий. Размышляя об этом, задумываясь, осознавая глубину и значение и широту этой фразы, хотелось бы, чтобы вы это произнесли в отношении себя. А вот мы Божье творение. Где его тайна? Спрашивают. Откуда у него сила? Кто за ним стоит? А вот все ответы в одном фразе. А вот мы? Чего он такой смелый? Откуда у него такая уверенность? А вот мы? Слава Богу, мы знаем, кто мы. Слава Богу, мы знаем, откуда мы. А мы вот Божьи. Я говорю, а мы Божьи. Я говорю, а мы Божьи. Я говорю, а мы Божьи. Ты должен понять, кто ты. Если ты не знаешь, кто ты, те, которые над тобой, не должны издеваться, начнут издеваться над тобой. Если ты не знаешь, кто ты начинаешь бояться того, что не следует бояться. А мы вот Божьи.
Если ты не знаешь, что ты Божий, ты начинаешь бояться человеков. Если ты не осознаешь, что ты Господне творение, ты начинаешь переживать за твое будущее, за что есть, за что кушать, за что где жить. Но если мы начинаем понимать с вами, что мы Божьи, а Бог печется о своих, а Бог заботится о своих, вы поймете, что вы не умрете с голода. Если вы поймете, что вы Божьи, вас не будет так сильно беспокоить, что у вас отца нет, или что мама покинула в детстве, или что у вас мужа нет. Если вы только поймете, что вы Божьи, вы поймете, что Он назвал своих детьми. И Он говорит своим, что я вас не оставляю сиротами. Ты не сирота, дорогой. Ты не брошенный, ты не потерянный, ты не одинокий, ты не сам по себе. Если Он тебя призвал, если Он тебя нашел, если Он тебя спас, чтобы вы знали, что Он спас вас, чтобы сделать вас своим. И чтобы вас сделать Его творение и Его сооружение. Он служил тебе вместе. Он складывал тебя. Он служил тебе бить тем, кем ты стал. Он сделал тебя таким. Он скомпоновал тебя. Он заставлял тебя. Он сделал тебя таким, как ты есть. Он сделал тебя красивым. Он сделал тебя интересным. Он сделал тебя очищенным, спасенным. Он одел тебе его одежды праведности. Он живет внутри тебя. Он сделает из тебя грешного в прошлом. Из тебя негодяя в прошлом. Сделал тебя его храмом. Там, где он обитает. Там, где он живет. Эй, мы Божьи теперь. Раньше я не имел ничего святого. Раньше я не имел ничего Божьего. Но теперь, благодаря милости Его, благодаря Его благости, благодаря Его жертве на кресте, Его пролитой кровью, я знаю, кто я есть. С подушки головы до подушки ног. Я Божий. Мои руки об этом говорят. Мои глазки об этом говорят. Мои уста об этом говорят. Мой цвет кожи об этом говорит. Мои ноги об этом говорят. Мой нос об этом говорит. Я Божье творение. Божье творение. Осознаете ли вы, насколько это сильно? Я Божий. Я Божий. Перестань не гадоваться на себе, на самого себе. Перестань не жаловаться на твой волос, которые не такие, какие надо. На твои ноги, которые не такие, которые надо. На твои фигуры, которые не такие, какие надо. На твои руки, которые не такие, какие надо. На твой нос, который не такой, какой надо. Ты Божий такой, как ты есть. Ты лучший такой, как ты есть. Ты бесподобный такой, как ты есть. Ты потрясающий такой, как ты есть. Самое главное, чтобы ты понял, что ты Божий. Я Божий, это мне кое-что дает. Я Божий дает мне уверенность в том, что Он со мной. Я Божий дает мне направление в жизнь, куда мне идти. Какая моя дорога? Если я Божий, моя дорога одна. Дорога идущая и ведущая только к Нему. Если я Божий, то я понял, для кого я тружусь. Я понял, и я понимаю, что я не имею другого царя. Я не имею другого Бога. Я не служу мамоне. Я не служу человеку. Я не служу человеческим крышам. Если я Божий, то у меня есть дорога. У меня есть направление. У меня есть Господин. У меня есть царь. У меня есть дорога, которая ведет только к тому, чтобы служить Ему. Служа Его, угождая Ему и прославляя Его. Почему? Я Божий.
Он искупил меня своей драгоценной кровью. Он пролил свою кровь, чтобы я стал его имением, чтобы я стал его собственностью, чтобы я стал его детем, чтобы я стал Божьим творением. Он заплатил за меня великую цену. Поэтому я знаю, кем я искуплен. Поэтому я уверен, что дьявол меня не убьет, прежде чем он даст на это согласие. Поэтому я уверен, что дьявол меня не уничтожит, что его рука не достигнет меня. Ибо я Божья собственность. А Бог мой, Он заботится о своем. Он хранит своих. Он хранит меня. Ибо тот, кто хранит меня, не дремлет и не спит по ночам. Он все время наблюдает за мною. Я его, а он мой. Вот в этом мое утешение. Вот в этом моя радость. Я Божий. Ибо me, ибо я Божий. Скажи это о себе. Тогда ты поймешь, что то, что ты еще не вышла замуж, это не беда. То, что самое главное у тебя уже есть, ты Божий. Я Божий. Если ты это знал, поэтому тебе понял, что то, что у тебя нет ребенка, это вообще не проблем. Потому что ты имеешь того, кто охранит тебя спереди и сзади. Тот, кто заботится о тебе сбоку, справа и слева. Ты объемлен им. Я Божье творение. Я Сандей Божий. Небо меня знает. Ангелы меня знают. Конечно, дьявол тоже знает. Но поэтому я не теряю надежду. И не бросаю веру. Почему? Я Божий все-таки. Я не служу по этому семье самому. Поэтому эго Божье не мое жизненный слоган, как это называется, лозунг. Это не мой лозунг жизненный. И это уже не эго мой лозунг. Мой лозунг он. Мой лозунг Иисус. Мой лозунг жизнь для него. Мой лозунг жизнь прославляя его. Мой лозунг разделить его жизнь с кем-то. Я уже не живу для себя. Я уже не свое. Я уже его. Я Божий. Вот почему я не могу себе позволить то, что другие себе позволяют. Молодые люди, вот почему я не могу себе позволить курить. Нет, я не свой Божий. Я не могу кормить, уничтожить это строение с курением. Нет, я Божий. Вот почему я не пью, я не разливаю водкой Божий. Нет, я Божий себе не принадлежу. Вот почему я не брожу по проституткам. Нет, я Божий. Почему Он очистил меня? Он пролил свою кровь ради меня. Он искупил меня, чтобы быть дорогоценным. Я не опускаю ниже. Я не опускаю сам. Или к свининам мира сего. Нет, я очищен и дорогоценным в Его глаза. Я Божий! Если вы только поймете, что вы Божьи, друзья. Божье творение. Ты творен. Ты сотворенный, ты построенный в каждой клетку, который поставлен на другой, в твоем теле, оно построено Богом. Каждый кость, который поставлен на другой, оно создано Богом внутри тебя, оно сооруженное, ты Божье сооружение, ты построен, ты сооруженный Богом, ты сложенный Богом, ты Божье творение. Если мы только поймем это, если наши глаза только откроются, чтобы понять, что я не просто один из обитателей земли, который только блуждается туда-сюда, который только еле-еле живет на земле, который только существует и от дня в день и не знает, куда идет и откуда идет и что будет с ним. Нет! Моя судьба определена, моя будущее точная, моя завтра застрахованная. Почему? Потому что Он жив,
я знаю, что я могу жить. Он будет жить завтра. Я знаю, что у меня есть перспективы завтра. Потому что у него завтра, он во веки веков такой же. Я знаю, что мне не за что переживать завтра. Мне не за что переживать о будущем. Если он там будет, то я спокоен. Мне не страшно, что ждет меня тогда, и там, и туда, и что там будет. Потому что я знаю, что прежде чем я дойду туда, он уже будет там для меня. Я Божий! Беда нашего христианства в том, что мы это не понимаем. Мы думаем, что я дочка своих родителей. Мы думаем, что я сын своей папы. Нет! Это было до того, как он прикоснулся к меня. Это было до того, как он вошел и перестроил меня. Это было до того, как он изменил мое направление и очистил меня и построил меня заново. Я теперь созданный для него и им сотворенный. Я Божье творение. Я Божий мастер. Я Божий в поступках, я Божий в характере, я Божий, и все мое стремление теперь, как Божий мне, Господи, уподобиться Тебе. Скажите кому-то прямо в глаза, дорогой, Ты Божий. Это правда. Он избрал нас. Это правда. Он избрал нас. Это правда, друзья. Мы уже больше не свои. Это правда. Мы Божьи. Это правда. Мы уже не рабу кому-то. Это правда. Мы уже искуплены. Это правда. Мужья уже не господствуют над нами. Это правда. Мы уже Божьи. Это правда. Начальники на работе уже не наши боги земные, маленькие. Нет. Это уже мы уже имеем другой Бог. Самый всемогущий Бог. Вот Он теперь наш Бог. Мы уже не боимся. Тот, кто может убить плотью, а душу не может тронуть. Мы только Божьи. Наша судьба в Его руках. Наша жизнь в Его руках. Он беспокоится о нас. Он ведет нас. Он направляет нас. Он руководит нами. Мы почему? И потому мы спокойны. Потому что мы знаем, что мы Божьи. Мы Божьи. Мы можем смотреть на жизнь и улыбаться. Мы можем смотреть и взглянуть на обстоятельства, на кризисы и беспокоить. И в покое отдохнуться. И идти лечь и спать. Даже среди воинов. Почему? Мы Божьи. А Он всемогущий. А Он всезнающий. А Он всеспособный. Нет ничего невозможно для Него. Братья и сестры, я не знаю, если вы слышали то, что я говорил или нет все это время. Нет? Вы слышали то, что я говорил все это время? А поняли ли вы вообще, что я говорил? Если мы это поймем, что я себе уже не принадлежу. Если мы это поймем, ой, что у нас есть цель, что мы избраны Богом, чтобы жить для Него. Если мы это поймем, что Его рука над нами. Если мы это поймем, что заблуждаться уже не надо. Не надо уже тратить годы на суете мира сего. Если мы это поймем, что мы Божье творение, то вообще нам уже не надо распыляться ни направо, ни налево. Потому что мы Божьи, наша дорога ясна, и наш путь узк. И мы идем за тем, который может застраховать нас. Мы считаем всего лишь 10 стих.
Ефесянам 2:10. Ибо мы Божье творение. Ибо мы, и я туда вошел, потому что Он спас меня. И я туда вошел, потому что Он помиловал меня. И я к этому отношусь, к этому святому народу Божьему, потому что я помилован. И я туда вошел. В числе Его и своих Богу сограждане небесных жителей, потому что Он заплатил цену за меня. Ибо мы Его. Так глупо, друзья, порой, когда мы начинаем биться и суетиться, как людей мира всего. Так глупо порой, когда мы начинаем вести себя мерзко, низко, как людей мира всего. Когда мы начинаем опускаться на дела плоти, огорчаемся, начинаем злить, начинаем раздражаться, начинаем ненавидеть, держать злость, держать обиду, начинаем вообще осуждать себя от Него. Только из-за того, что мы не поняли самое главное. А что это? Не поняли свою суть, свою же суть. Господи, помоги нам понять, что мы Твои. Если мы это поймем, друзья, драков станет меньше в наших домах между мужем и женой. Если мы это поймем, непонимание уменьшится в нашем обществе. Потому что мы уже перестанем быть как люди, которые не имеют надежды, ища своего. Если мы это поймем, становится легко для нас, друзья, любить ближнего, как самого себя. Потому что я Божий. Я поступаю, как Он. Я веду себя, как Он. Я люблю врагов. Легко жить. Не держу злость ни на кого. Я Божий. Все. Не ищу свои интересы. Не ищу свои концы. Я Божий. Я доверяюсь Ему. Я полагаюсь на Него. Я Божий. Значит, Он устроит меня. Он устроит мое будущее. Он устроит мое завтра. Мне не надо добегаться, надраться, что-то вступить в драку, что с кем-то, чтобы кому-то другому не достало, а только мне нет. Если я Божий, я иду Его путями. А Его путь намного более верный. Его путь намного более гарантированный даже. Его путь намного легче. Его путь намного застрахованный. Друзья, так это ценно уметь жить с Ним. Понимание того, что, друзья, что бы ни творилось вокруг нас, мы можем успокоиться тем, что мы знаем, кто мы, откуда мы и кому принадлежим. А вот люди, которые понимают это все, что они Божьи, в этом же стихе написано, как они поступают. Ибо мы, Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела. Если я понимаю, что я Божий, Его творение, я хочу поступать, как Он обязательно. А как Он поступает? Бог добрый Бог. Мой значок, по которому меня узнают, это добро, которое я ношу. Потому что есть два мира. Мир или царство зла и царство добро. Есть два господина. Господин и Бог добра или Бог тьмы. То есть я его творение. А кто Он? Он Господь, господин добра.
Он Господь добра, Он сад добра, Он принадлежит царству добра. Если я Его творение, я создан им, я принадлежу Ему, я ищу Его пути, то написано, мы также созданы. Он создал меня ради чего-то. Он имел цель, когда Он создал меня. Мы Его творение созданы для добрых дел. Созданы для добрых дел. На добрые дела. Я создан быть добрым, как Он. Это моя гордость. Что я не злой, как другие. Я был злым когда-то. Я был ужасным когда-то. Но как раз это не здорово, что Он меня пришел перезелать. Он меня сделал своим творением. Теперь я могу быть добрым на добрые дела. Могу благословить ненавидящих меня. Могу молиться за тех проклинающих меня. Я могу любить врагов. Почему? Не потому, что я такой Сандей. Нет, а потому, что я Его творение. Это здорово. Это класс. Это... Я создан для добрых дела. Эй, прокляни меня, ненавидь меня, бей меня. Все равно буду тебя любить. Все равно буду делать добро людям. Все равно буду проявить добрые дела. И, друзья, ты не можешь утвердить, что ты создан Богом и что ты Его творение, если ты не несешь добра. Если ты не жаждешь нести добра, если тебя не прет прямо, помочь кому-то. Ты видишь человека, который идет в яму, который идет на погибели, а весь мир вокруг нас практически как раз и идут на погибели, чтобы тебе было все равно. Ты видишь матери, но наркомана, или муж, жену, алкоголика, и ты говоришь, нет, ты не можешь быть Его творением по-настоящему и быть разничным бедам другим людям. Тебе захочется помочь другим, тебе захочется протянуть руку доброты, тебе захочется протянуть руку милости, тебе захочется рассказать кому-то, от одному, от двоим, что ты знаешь путь, который избавишь им. Ты не можешь. Кто-то говорит, чего вы так агитируете и проповедуете по телевизору? Зачем вам кидать столько денег? Я говорю, Боже мой. Действительно же, да? Потому что если судить по закону мира сего, это действительно подозрительно. На что мы платим телевидение? Мы платим $1000. Только чтобы нам разрешали рассказать другим, помочь другим людям. Мы говорим помочь, а вот люди, которые живут в этом мире, не поймут никогда. Как это так? Вы выбрасываете столько денег, наверное, у вас должен быть какой-то интерес в этом. Вот как они местят. А вот мы не хотим, чтобы нас поняли. Мы уже старались, не дослушались. И не надо, чтобы вообще-то нас поняли. Самое главное, чтобы мы похожи на того, кто нас призвал. Что самое главное в том, что мы похожи на того, кто нам доверяет. Мы похожи на того, кто говорит нам, что слушай. Ты тоже был такие, как они. Но я тебя переделал. Я сделал тебя своим. И я говорю, что ты мои. И я тебе говорю, что ты создан по образу мой. Ты мое творение. Теперь иди, неси к людям. Неси по твоему миру. Неси по твоему призванию. Неси это по тому призванию, по тем направлениям, которые я тебе дал. Ту твою землю, которую я тебе дал. Неси мою любовь. Неси мои добрые дела, неси мою добро, неси мою милость, неси мое долготерпение, неси мое милосердие, неси это сюда, в твой мир, куда я тебя направляю. Принеси эту доброту, эти добрые дела кому-то. Вы знаете, если вы живете на сегодня, я бросаю вам вызов, если вы живете на сегодняшний день, и вы не живете, чтобы кому-то помочь. Если вы живете на сегодняшний день, и вы не живете на то, ради того, чтобы кого-то веровать из обочины жизни. Если вы живете на сегодняшний день, и живете лишь для себя, и ищете лишь свои интересы, я бросаю вам вызов, что это пустую жизнь. Вы накопляете
богатство, там, где ружья съедают, там, где воры украдут. И это беспочвенная, это бессмысленная, безбудущая жизнь. Но, друзья, есть лучшая жизнь, я вам уверяю. Я уверяю сказать вам, что, друзья, жизнь начинается только тогда, когда мы ложим свою жизнь на алтаре. И когда мы говорим: Господи, я не знаю, выживу ли я или умру. Я не знаю, пожертвую ли собою, или я буду радоваться с этими людьми. Но я хочу вытащить, я хочу протянуть руку к погибающим этого мира. Я хочу протянуть руку, я хочу сделать для других то, что Он сделал для меня. Он показал мне свет, Он избавил меня от ада, Он избавил меня от смерти. И я теперь обязан принести другим жизнь, показать добрые дела Его, любовь Его еще кому-то, принести улыбку каким-то лицам, принести радость каким-то душам, принести удовлетворение каким-то существам. Я принесу радость и жизнь другим людям. Вот что значит кайф христианской жизни. Мы живем, и мы живем для других. И мы радуемся их радостью. Мы радуемся то, что у них улыбка появляется в глазах. Мы не завидуем, что у них улыбка появляется в глазах. Мы не завидуем, что им тоже становится хорошо, как нам стало хорошо. Нет, мы ищем того, чтобы им стало хорошо, как нам стало хорошо. Мы работаем, мы жертвуем ради того, чтобы им стало хорошо, как нам стало хорошо. Мы не спим по ночам, приходим молиться до утра, прославляем Бога и молимся Богу за них, чтобы Господь проявил им глаза, чтобы Он открыл их уши, чтобы они поняли то, что мы поняли, и чтобы радость спасения, которая стала нашей ужас, стала также их ужас. Почему мы такие добрые? Не потому что мы такие сами по себе, а потому что мы Божие. И раз мы Божие, мы поступаем как Он. Раз мы Божие, мы любим как Он. Раз мы Божие, мы простираемся к другим как Он. Раз мы Божие, мы показываем Его любовь другим. Раз мы Божие, мы несем Его добрые дела другим. И мы счастливы от этого, что мы теперь не живем для себя, но живем для других. И то, что мы желаем себя, мы желаем другому. И мы живем, говорят, как Он сказал, любя Бога и любя своего соседа. В этом наше счастье, друзья. Мы Божьи творения. Следовательно, если в этой церкви нам всем предоставляется право, шанс, возможность простянуть руку другому, нам еще повезло, что нам подсказывают, что нас учат этому, что нас подталкивают. Начни жертвовать собой другому, начни делиться то, что Бог тебе дает, с другими, и обнаружишь, как жизнь становится сладостной. И с другой стороны, перестань служить людям. Перестань делиться твоей радостью душевной с ними. Перестань делиться твоим кайфом, откровения, радости, спасения, откровения слова, что Бог дает тебе. Перестань давать вообще кому-то. И не заметишь, когда постепенно угасится та радость, то счастье, спасение, которое ты изначально имел. Вот почему Иисус и сказал: идите, сделайте учеников. Те, которые уже были спасен, иди обучай других. Вот почему сам Иисус, получая от Отца, не мог укрыть это все в себе. Вот почему мы его последователи сегодня. И поэтому в нашей церкви система 12. Где каждый, даже если ты вчера пришел в церковь, ты уже можешь начинать рассказать то, что ты слышишь в церкви.
Своим соседам. И набирать, и как твои ученики. И начинать уже влаживать других то, что тебе отдают. Представьте себе, что вы, извините за такой грубый пример, что вы кушаете все время. Вы настолько любите кушать, потому что вкусная еда. Вы настолько любите кушать, что вам жал или слишком лениво, или жал терять то, что вы кушаете, настолько, что вы отказываетесь даже идти в туалет, высвободить его, потому что было слишком вкусно, когда вы его съели. Ты настолько хочешь кушать, потому что вкусное, что ты отказываешься высвободить его в туалет, потому что жалко. Ну, жалко это самое терять. Как это я только что съел вчера? Такой вкусный. Не, я не буду идти туда. Я пускай блокирую это дело запором. Это самое, заложу туда. Если вы выдержите 2 недели, то я вам точно говорю, что вам скоро начнет тошнить даже от самой вкусной еды, которая только есть на свете. И вместо того, чтобы все, что вы кушали, начали вам принести пользу, оно начнет принести вам разрушение. Так же и с духовной пищей. Пока мы ходим сюда в церковь, если нет места, куда мы ходим, чтобы разгрузить и делиться то, что мы получаем отсюда, у нас беда. И мы можем не понимать, что у нас этот процесс уже идет. Но истина в том, что этот процесс уже идет. Если вы не делитесь, если вы не высвобождаете то, что вы кушаете в другой форме, чтобы рассказывать своими словами другим, не кому вы наставляете, кому вы передаете эту жизнь, то извините, это уже вам не приносит пользу. Она уже обратный процесс начинает делать вашу жизнь. Вот почему, друзья, люди часто отходят от церкви. Потому что некуда высвободить, некуда реализовать то, что они получают. Если у вас есть завод, или фабрику, или фирму, или предприятие, собирайтесь с ними от раз в неделю. Или если у вас соседи есть, собирайтесь с кем-то, или знакомые. Начните рассказывать им потихонечку. Не надо тянуть их в церковь сюда. Не надо их всех гнать или бить в вашу церковь. Нет. Просто делитесь радостью с ними. Делитесь словом с ними. Наберите свою группу 12. Начните свою группу 144. И вы увидите, сколько радости, сколько счастья и столько удовлетворения внутреннее вы будете иметь от того, что вы просто делитесь жизнью Божией. Написано, мы его творение, сотворены на добрые дела, или для добрых дел. Для добрых дел. Созданы для чего? Добрые дела. Созданы на добрые дела, для добрых дела. Откуда нам получить эти добрые дела? От того, что мы понимаем, что я его. Я кормлю от него. Я кушаю от него. Я хожу с ним. Я уподобливаюсь ему. И от него я получаю добрые дела, которые творит. Поэтому верующим быть добрым это естественно. Верующим, которые не добрые, это не естественно. Верующим, которые ходят в любви, это естественно. Верующие, которые не ходят по любви, это не естественно. Кто-нибудь слышал когда-то мама Тереза? Мать Тереза. Вы слышали, да? Она не имела много денег, не имела много возможностей, которые мы с вами имеем, но понимала вот эту истину. Что она ее творение.
и она дает себе другому. Слушайте сюда. Мы все призваны в разные направления жизни. Кто-то призван быть юристом. Кто-то призван быть просто помощником в церкви. Кто-то призван быть адвокатом. Кто-то призван быть учителем. Кто-то призван быть наставником. Кто-то призван быть лидером. Кто-то призван быть политиком. Кто-то призван быть бизнесменом. Но каждый имеет свою сферу. И ты должен понять твои сферы влияния. И в этой сфере влияния Бог потому и тебя там поставил, чтобы ты там принес Его образ туда. Чтобы ты туда принес Его жизнь. Чтобы ты туда принес Его доброту, Его любовь. И закваскал, чтобы ты закваскал все эти места. Когда я считаю эти ерунду, которые обо мне пишут там, я говорю, слушай, такой плохой, а народа от него нельзя избавить. Такой плохой. Они все такие хорошие, что народ к ним не идут, не идет. Не надо афишировать себя, не надо говорить о себе ничего. Просто передай суть Иисуса. Проблема, которую мы имеем, кто еще не набрал свои 12, это потому что мы часто доказываем им кому-то что-то. Не надо ничего доказывать. Прояви Его доброту. Прояви Его любовь. Прояви Его жизнь. Прояви Его суть. Обними кого-то Его любовью. Прикоснись к кому-то Его добротой. И тебе не надо говорить слова, когда прилеплются к тебе. И нельзя будет оторваться от них. Мы Его творение. Я Его. Я Божье творение. Я Божье. И я хочу нести Его суть, Его содержание, Его доброту, Его любовь, Его добрые дела, Его доброту, Его терпение. Я Божий. Я есть им. Да, я знаю. Мои старые я. Старый Сандей еще порой напоминает о себе. Но я оживляюсь. Отправляюсь от этого. Просыпаюсь. Просыпаюсь от того, когда я опадаю своего прежнего человека. Просыпаюсь, говорю, нет, я уже больше не тот. Я теперь он, такой, какой. Я теперь Его творение. Иногда я забываюсь. Иногда я поступаю по-прежнему. Но просыпаюсь. Прихожу в себя. И я напоминаю себе. Нет, я не тот больше. Я больше не тот старый, который так думает. Я уже другой. И я начинаю понимать. Я Его творение. Я Божий. Я Божий уже не тот. Я Божий. Не слушай, не огорчайся от того, что твое старое старается тебя контролировать. Твое прошлое старается напоминать о себе. Но просыпайся, приходи к себе и начни погружать себя в Его любви больше и больше. Погружать себя в Его реальность и естественность. И у нас все получится. И когда мы уйдем с этой жизни, друзья, тысячи скажут, я благодарен Богу, что я встретился, мой путь встретился с Ним. И благодаря Ему я стал тем, кем я стал. Давайте преклоним голову, будем молиться. Вы Его творение, вы Божьи. Скажите Господу, я Божий, я хочу это понять. Я хочу ходить в этом. Я хочу нести Тебя. Поговорите с Господом, что я Божий, я Твой. Мои мысли Твои. Не надо туда идти. Здесь прямо, у нас нет времени. Я Божий. Я Его творение. На добрые дела. Жить как Он. Поступать как Он.
являть Его жизнь, Его доброту, Его любовь. Я Его суть, я Его содержание. Посвятите себя Ему, отдадите себя полностью, друзья. Чтобы вы дали Богу знать, что да, на самом деле вы хотите являть Его. Божий мир, Божья суть, Божий характер, Божью любовь, Божье добро. Вы хотите являть Его каждый день в вашей жизни, соседям. То еще не набрал 12. Отдадите себе Богу, что я хочу начинать любить людей. Я хочу начинать являть Твой характер, Твою доброту, Твою любовь. Помоги мне, Господь, показать миру, что я Твой. Божий, сотворенный для добрых дел. Давайте посвятим себя добрым делам. Отдадите себя добрым делам. Пускай злость уходит. Пускай раздражение уходит. Пускай ненависть уходит. Пускай непрощение уходит. Пускай непонимание уходит. Пускай грех уходит. Беззаконие уходит. Пусть остается только все чистое. Божий благодать, Божий мир, Божья праведность, Божья святость, Божье терпение, Божий мир, Божья любовь, Божья радость. Давайте отдадим себе Богу и скажем: Господь, я починаюсь Тебе, я покоряюсь Тебе. Наполняй меня изнутри. Теки через меня. Теки через меня. Отец, мы благодарим Тебя, мы превозносим Твое имя. Спасибо Тебе, Господь, что мы Твое творение. Это такая честь, это такая привилегия. Это такое благодать, это такое блаженство. Мы Твое творение. Мы Твое. Господь, я Твой, Господь. Я не хочу быть самому себе Божий. Я не хочу принадлежать себе. Не хочу принадлежать миру, тем более. Не хочу принадлежать миру всему. Дьяволу не хочу принадлежать. Я Твой, Твое творение. Ты меня образовал, Ты меня творил, Ты меня сооружал. Я Твое с головы до ноги. Твое творение. Господь, я хочу быть Твоим и в моих поступках, и в моих делах. Нести добрые дела Твои. Я сотворен, создан для добрых дел. Для добрых дел. Это я, моя суть. Нести Твою доброту. Нести Твою любовь. Нести Твою милость. Господь, помоги мне быть таким. Помоги мне демонстрировать Тебя. Являть Тебя миру. Чтобы через мою жизнь, чтобы все вокруг, с кем я не столкнулся, пережили Твою суть, Твою жизнь. Чтобы излучение Твоей жизни излучалось через меня. Чтобы Твоя жизнь исцелялась через меня. Господь, я молюсь за тех людей, которые еще не способны, еще не умеют передавать эту жизнь другим, которые еще не умеют набирать группы, созидать себя, других себя. Я прошу, Господь, помоги всем нам начинать наращивать силу в Тебе. Помоги нам, Господь, начинать передавать себя другим и Твою жизнь делить с другими людьми. Будь прославлен, Господь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Господь, я также молюсь за моих братьев и сестер сегодня. Я отпускаю моих братьев и сестер с миром. Пускай Божья милость, Божья благодать, Божье благоволение сопровождает всех вас во имя Иисуса. Пусть Его благословение приходит на ваш дом, на вашу работу, вашу семью, на вашем служении. Пускай Его свет сияет через вас. Пускай Господь даст вам благодать и силу и способность явить и демонстрировать Его характер и Его жизнь через вас во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: